Здравствуйте, уважаемые подписчики и зрители! В этом видео вы можете получить всю необходимую информацию о проростках и проращивателях, которые еще называются спраутеры. Я расскажу вам, как использовать подобные проращиватели, для каких целей он подходит хорошо, а в каких случаях лучше обойтись без него и сделать проростки дома самостоятельно, не имея никаких особых приспособлений. Также я расскажу вам о лучших методах получения двух видов проростков, а именно молодых белых проростков и получения зелени. Итак, кратко, что такое проростки? Это молодые ростки, которые пробудились и начали развиваться. И проращивать можно семена, некоторые зерновые, бобовые, некоторые крупы и орехи. Процесс проращивания запускает природный механизм синтеза всех необходимых питательных веществ. Проростки содержат огромное количество минералов, микроэлементов, которые переходят в коллоидное состояние, и в этом состоянии они полностью усваиваются организмом. Кроме того, зеленые ростки содержат растительную клетчатку, ферменты и антиоксиданты, живой хлорофилл, который активно участвует в образовании гемоглобина и повышает иммунитет. Антиоксиданты нейтрализуют свободные радикалы, тем самым предотвращают повреждение здоровых клеток, болезни и преждевременное старение. Качественные проростки способны обогатить организм множеством полезных витаминов В, D, Е, П, а также кальцием, йодом, селеном и другими. К примеру, всего в 50 граммах проростков пшеницы по содержанию витамина С соответствует 6 стаканам апельсинового сока. Существует несколько способов проращивания, а я расскажу вам о самых простых и эффективных методах. О самом простом и эффективном способе проращивать семена я рассказывала в видео про микрозелень. Ссылка сейчас появится в верхнем углу экрана, а также я оставлю ее внизу в описании под видео. А сейчас переходим к лучшим методам проращивания, и если это видео будет вам полезным, то вы можете сказать спасибо за мою работу, нажав лайк под видео. Итак, первый вариант – выращивание проростков в специальном проращивателе спраутере. Вы видите, у меня здесь один из самых простых и недорогих экземпляров. На данный момент цена такого составляет порядка 10-15 долларов. Конкретно здесь вы можете видеть проращиватель под названием ProVita. В нем имеется 3 основных отсека, в которых можно проращивать культуры. В каждом отсеке находится по одному сливу, снизу отсек для собирания сливной воды, и сверху находится крышка, в которой имеется 2 отверстия для циркуляции воздуха. Пользоваться им очень просто. Вы берете культуру, которую хотите прорастить, к примеру, бобовые, злаки, семечки, семена. Замачиваете ваши культуры на несколько часов, а лучше на ночь. Утром промываете и раскладываете вашу культуру по отсекам. У меня вы здесь можете видеть 2 отсека, которые заполнены машем. Важно, не заполняйте ваши отсеки до самого верха. Если вы берете какую-то крупную культуру, к примеру, нут, турецкий горох, то разложите их в один слой. Если вы берете более мелкие культуры, такие как зеленая гречка или маш, как у меня, то разложите их в 2, максимум в 3 слоя зернышек. А если вы заполните ваши отсеки доверха, то высока вероятность, что они просто заплесневеют. И разложив ваши зернышки, вы размещаете ваши отсеки один над другим, но важный момент, вы должны разместить отсеки так, чтобы рифленая поверхность одного отсека не совпадала с направлением рифлености в другом отсеке. Таким образом, ваши сливные отверстия в отсеках будут размещаться в разных местах, и распределение воды будет происходить более полноценно. В верхний отсек вы наливаете воду до самого верха, закрываете крышечкой. Я стараюсь использовать только информационно чистую живую воду, и вы также можете приготовить ее легко самостоятельно в домашних условиях. Информация о такой воде и как ее получить находится по ссылочке вверху экрана, а также все ссылки вы сможете найти внизу в описании. Это все.
Оставьте ваш спраутер в темном месте при комнатной температуре, а когда вода полностью стечет с нижнего отсека, вы просто снимаете его и выливаете эту воду. Не нужно оставлять здесь надолго воду. И дальше вам просто нужно будет 1-2 раза в день по такому же принципу наливать воду, тем самым увлажняя вашу культуру. Обратите, пожалуйста, внимание на фото. Здесь вы можете видеть нут, турецкий горох, и маш. Этим росточкам около 2 дней, и они хороши и достаточны для того, чтобы уже начинать употреблять их в пищу вместе с самими бобовыми. Я обычно перемалываю все содержимое в блендере и делаю бобовые котлетки. Это очень вкусно. На этих фото вы видите также нут и маш, но этим проросткам уже 3-4 дня, и они имеют довольно большую длину, а в пищу лучше употреблять культуры с более мелкими проростками, примерно до полусантиметра. Здесь же ростки уже довольно большие, и я их оставляю для дальнейшего прорастания, что даст зеленые побеги, которые я буду в дальнейшем отдельно срезать, без использования культуры. А если вы оставляете ваши бобовые прорастать до зелени, то накрывать ее не нужно, а нужно оставить каждый отсек отдельно на солнечное место и также поливать ежедневно. На фото вы можете видеть, как хорошо пророс нут, и эту зелень можно срезать и использовать в пищу, это очень полезно. Таким проросткам около недели, и стоят они у меня обычно не более 2 недель. Если вы находитесь в раздумьях, покупать ли спраутер, то, надеюсь, мой опыт вам поможет. По моим наблюдениям, в подобных проращивателях лучше делать проростки бобовых семян любых культур, где вам не нужны зеленые побеги, а именно белые маленькие росточки культуры, которые вместе с зернами вы будете в дальнейшем употреблять. А при проращивании зелени в подобных спраутерах она получается какая-то чуть-чуть вялая и с менее насыщенным вкусом, чем при проращивании более подходящим методом, о котором я расскажу вам далее. Если у вас нету подобных проращивателей, то вы можете сделать проростки, маленькие беленькие росточки самостоятельно, не имея никаких особых приспособлений. Этот метод вы можете посмотреть в видео по ссылочке вверху экрана, а также все ссылочки будут внизу в описании. А для получения именно больших зеленых ростков из культур я рекомендую вам следующий эффективный и простой метод. Возьмем, к примеру, бобовые. Так как они хорошо прорастают, вы берете ваши бобовые, промываете их, заливаете водой и оставляете на ночь. Готовите емкости, желательно, чтобы у вас было 2 емкости примерно одинаковых, чтобы одна могла войти в другую. И стелите на дно каждой емкости 3-4 шара бумажных полотенец, салфеток, лучше из темной макулатуры. Набухшие бобовые вы еще раз промываете и мокрыми выкладываете в ваши емкости на салфетки в один слой. Далее вы ставите одну емкость на другую, и верхнюю емкость вы также прижимаете чем-то не сильно тяжелым. Таким образом вы создаете пресс, чтобы ростки уходили вниз и укоренялись в салфетки. Почему я использую салфетки? Я рассказываю в своем видео про микрогрин, потому как метод выращивания на салфетках менее всего приходит к загниванию и образованию плесени. А я перепробовала различные способы выращивания их на земле, в вермикулите, на льняных ковриках и так далее. Возвращаемся к нашим бобовым. Образовавшуюся конструкцию вы ставите в пакет, тем самым вы делаете такую своеобразную теплицу, ставите в темное место, и ваш огородик готов. Дальше вам нужно будет 1 раз в день доставать вашу конструкцию из пакета, расставлять ваши емкости, дать им подышать. Я это делаю обычно полчаса-час. Дальше сбрызгиваете обратно водой и меняйте емкости местами, то есть чтобы ваша спрессовка была более равномерной. Ставите обратно в пакет и в темное место.
В зависимости от культуры, которую проращиваете, спустя несколько дней у вас появятся первые росточки, а когда вы увидите именно зеленые ростки высотой примерно полсантиметра и более, то поставьте емкости отдельно от друг друга на солнечное место и поливайте водой по чуть-чуть и по мере высыхания салфетки. Важно, не давайте салфеткам высохнуть полностью, иначе росточки увянут. Зелень, выращенная таким методом, получается плотная, хорошо растет, не загнивает и вкус выходит насыщенный и вкусный. Желаю вам удачи в проращивании, а если это видео было вам полезным, то поддержите его лайком, а также подписывайтесь на канал, потому что здесь вы регулярно сможете получать разнообразную, важную и полезную информацию. И я благодарю вас за внимание и желаю всего самого доброго и позитивного вам и вашим близким.